Первую мировую войну появились так называемые катера-убийцы. Это были моторные лодки без экипажа, которые управлялись при помощи которые управлялись по радио с помощью радиоприемников и антенн. На такой катер грузили несколько десятков, а то и сотен килограмм взрывчатого вещества, направляли его в сторону вражеского корабля или какого-то другого объекта, и при ударе о него катер взрывался вместе со взрывчаткой.